Стратегическое партнерство Израиля с Азербайджаном было ключевым моментом его внешней политики на Южном Кавказе. Однако Азербайджан, по-видимому, готовит гораздо большую агрессию против Армении, что не в интересах Израиля. Об этом пишет израильское издание The Jerusalem Post в своей недавней публикации. Колумнисты израильской англоязычной газеты Jerusalem Post Дан Перри и Гилад Шер высказались с критикой стратегического партнерства Израиля с Азербайджаном. В своей статье они призвали Израиль пересмотреть поддержку Азербайджана, особенно в свете агрессивной политики Баку против Армении. Для начала вас ознакомлю с авторами данной статьи, а потом ниже приведу данную статью. Дэн Перри, бывший главный редактор Associated Press в Европе, Африке и на Ближнем Востоке, бывший председатель Ассоциации иностранной прессы в Иерусалиме и автор 2 книг об Израиле. Он также работает с продемократической НПО в Ереване. Гилад Шер, бывший глава администрации премьер-министра Израиля Эхуда Барака и старший переговорщик по мирным переговорам. Он является внештатным научным сотрудником по вопросам мира и безопасности на Ближнем Востоке в Институте Бейкера при Университете Райса. Его последняя книга «Reflections on Conflict Resolution» была опубликована в 2022 году. А теперь перейдем к данной статье. Итак, поддержка нападения Азербайджана на Армению не в интересах Израиля. Азербайджан продемонстрировал, что его амбиции распространяются на суверенную территорию Армении, захват так называемого Зангезурского коридора на юге Армении, в Сюникской области. Стратегическое партнерство Израиля с Азербайджаном было центральным для его внешней политики на Южном Кавказе. Однако Азербайджан, по-видимому, планирует еще большую агрессию против Армении, что не в интересах Израиля. Как люди, которые внимательно следят за событиями в регионе, мы скромно призываем Израиль отговорить своего союзника от совершения ужасной ошибки. Режим в Баку продает нефть Израилю, покупает израильское оружие и предлагает передовую базу для мониторинга и противодействия Ирану. Это не очень выгодная сделка, поскольку режим президента Азербайджана Ильхама Алиева в настоящее время является одним из самых диктаторских в мире. Но это был случай, возможно, понятного реалполитик. Для Азербайджана этот альянс оказался бесценным во время конфликта с автономным армяно-населенным анклавом Нагорный Карабах, где израильское оружие предположительно использовалось в операциях, которые привели к решительной победе Азербайджана и этнической чистке 120 тысяч армян в сентябре 2023 года. Недавно Азербайджан продемонстрировал, что его амбиции распространяются и на суверенную территорию Армении. Захват так называемого Зангезурского коридора на юге Армении, в Сюникской области. Контроль над этим коридором создал бы сухопутный мост к союзнику Азербайджана, Турции, что, в свою очередь, способствовало бы амбициям президента Турции Реджепа Таyyипа Эрдогана, которые, наряду с его заигрываниями с Россией, совершенно не соответствуют обязательствам этой страны как члена НАТО. Эксперты по безопасности и политике в Европе уже несколько недель предупреждают об опасности планов нападения, и одним из важных сигналов стало интервью Алиева в начале этого месяца. Используя терминологию, напоминающую терминологию президента России Владимира Путина до того, как он напал на Украину, Алиев обвинил Армению в том, что она на протяжении 30 лет придерживается фашистской идеологии и представляет собой угрозу региону. Алиев утверждал, что фашизм должен быть уничтожен. Он будет уничтожен либо армянским руководством, либо нами. У нас нет другого выбора. Нападение Азербайджана на Армению станет агрессией, которую Израиль не должен поддерживать или поощрять. Это не означало бы, что Израиль отказывается от союза с Азербайджаном, а скорее рекомендовало бы ему избегать чрезмерного давления, которое может иметь плохие последствия. Такой шаг против Армении был бы не просто продолжением территориальной консолидации Алиева. Он нарушил бы суверенитет Армении, зарождающейся демократии, и кардинально изменил бы региональный баланс таким образом, что это принесло бы прямую пользу Турции. Связав Турцию с Азербайджаном и Средней Азией, этот коридор расширит турецкое влияние на весь регион. Учитывая, что Турция может иметь огромное влияние на новый режим в Сирии, эта турецкая зона будет простираться от Средней Азии до границы с Голанами.
Турция при Эрдогане все чаще действовала как нечестный член НАТО, преследуя экспансионистские амбиции под видом борьбы с терроризмом и стабильности. Поддержка Эрдоганом исламистских ополченцев в Сирии укрепила там влияние Турции, особенно на северо-западе. С помощью этих доверенных лиц Анкара вытеснила курдское население, подорвала курдскую автономию и усилила экстремистские группировки, избегая при этом прямой военной конфронтации. Неоосманское видение Эрдогана не ограничивается Сирией. Во время войны в Нагорном Карабахе в 2020 году Турция перебрасывала по воздуху сирийских наемников, чтобы они сражались вместе с азербайджанскими войсками. Это тактика, демонстрирующая использование Анкарой исламистских ополченцев в качестве инструментов внешней политики. И эта внешняя политика явно враждебна Израилю. Активная поддержка Эрдоганом Хамас и его двусмысленные угрозы Израилю, намек на возможность вторжения, подчеркивают опасность дальнейшего усиления Анкары. Армения, между тем, является молодой демократией, пытающейся отойти от российской зависимости и двигаться в сторону Запада. Попытка захватить Зангезурский коридор грозит дестабилизировать эту траекторию, отбросив Армению обратно на орбиту Москвы и усилив антизападные силы внутри страны. Еще одно развитие событий, которое Израиль не обязательно должен приветствовать. Утрата этого коридора также подорвет суверенитет и территориальную целостность Армении, дав сигнал другим авторитарным режимам, что агрессия против более слабых соседей останется безнаказанной. Поведение Турции здесь и ее выжидательная позиция в отношении российско-украинской войны подчеркивает ее расхождение с принципами и ценностями НАТО. Покупка Эрдоганом российских ракетных систем С-400, игнорирование западных санкций в отношении Москвы и агрессивные действия в Восточном Средиземноморье – это лишь несколько примеров подрыва Анкарой единства НАТО. Действия Турции также бросают вызов интересам США в регионе. Эскалация риторики Эрдогана против сирийских курдов, которые являются важнейшими союзниками США в борьбе с ИГИЛ, и его союз с Азербайджаном еще больше рискуют дестабилизировать и без того нестабильный регион. Более того, опора Эрдогана на исламистские ополчения и его империалистическое видение противоречат западным усилиям по продвижению демократического управления и стабильности на Ближнем Востоке и в Центральной Азии. Захват Зангезурского коридора придаст смелости Турции и создаст новые проблемы для НАТО, США и региональных игроков, таких как Израиль. Зангезурский коридор также имеет стратегическое значение для иранцев, обеспечивая критически важный маршрут в Армению для торговли, путешествий и культурного обмена. Хотя отрезание Ирана от Армении может показаться выгодным для некоторых, но Исламская республика Иран в ее нынешнем виде вряд ли будет существовать вечно. Более умеренное иранское правительство в будущем, вероятно, будет стремиться к реинтеграции в мировое сообщество, и доступ к Армении может быть важным. Для США и НАТО это возможность вновь подтвердить основные ценности и наказать Турцию за ее мошенническое поведение. Для президента США Дональда Трампа это также шанс действовать решительно в регионе, где президент Джо Байден продемонстрировал слабость. Так же, как США при Байдене мало что сделали, чтобы помешать йеменским хуситам нарушить мировую морскую торговлю своими нападениями на суда, направляющиеся в египетский Суэцкий канал, так и Алиеву они позволили устроить беспорядки, а Эрдогану атаковать союзных США курдов в Сирии. Движение к мирному урегулированию также в интересах новой администрации. Что касается Израиля, то поддержка захвата Зангезурского коридора в любом случае пересечет опасную черту. Израиль должен выступить против этого шага, балансируя между стратегическим альянсом с Азербайджаном и принципиальной позицией против турецкого вмешательства. Учитывая, что Трамп управляет Анкарой, а Израиль взаимодействует с Баку, глупости можно избежать. Отметим, что под этой статьей израильтяне массово начали писать, что ни в коем случае не поддержат Азербайджан против Армении. Вот что пишет один из израильских пользователей. «Мы не можем поддерживать никакие атаки на народ, который уже пострадал от геноцида. В случае с Арменией это было совершено турками, по совершенно ничтожным причинам. Теперь турки, похоже, снова идут по тому же пути, имея в виду Израиль».
Судя по всему, можно констатировать, что израильский народ категорически не приветствует агрессивные выходки бакинского режима. Радует, что люди видят и понимают глубокую проблему. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные новости мира и нашего региона.